Всем здорово! Мы на канале Полезные товары. Наконец-то дошли до обзора Security Alarm System. Распаковку вы видели на этом канале. Здесь очень много информации. Давайте начнем, чтобы не затягивать. Итак, две инструкции на английском и на русском языках. На английском более полная инструкция. На русском здесь, к тому, что она не полная, еще и есть ошибки. Короче, лучше самому переводить английскую версию. Итак, здесь есть основной блок. Есть датчик открывания двери, окон, два пульта, сирена проводная, датчик движения и блок питания. Здесь еще крепежи на датчик движения, антенна. И вот, собственно говоря, тут двусторонний скотч. Это что касается комплектации. Итак, вот я достал ее из упаковки. Значит, здесь по функциональности 4 проводных и 6 беспроводных охранных зон. Возможность добавления до 6 номеров для голосового оповещения при помощи звонка на мобильный телефон. И 3 номера для оповещения смс-сообщением. Двухсторонняя голосовая связь, да, и можно использовать как телефон, позвонить и обратно слышать голос, то есть как интерком. Удаленное программирование при помощи мобильного телефона или смс-команд. Значит, возможность подключения беспроводной сирены, 3 группы для постановки либо снятия с охраны по расписанию. Запись можно сделать 10-секундную голосовой речи хозяина, которая воспроизводится при звонке сигнализации. Тут есть голосовое сопровождение на английском языке. Функции постановки снятия охраны при помощи брелков или через мобильный телефон. Защита кодированием датчиков и брелков для безопасности системы. Поддержка других устройств и датчиков для охранных систем можно подсоединить и на разбитие стекла, и на дым, и против затопления, на воду датчик. То есть, в принципе, можно подключить очень много дополнительного оборудования. Здесь есть функция программирования зон в реальном времени 24 часа в сутки, либо с задержкой. Здесь встроенный аккумулятор, 4 микропальчиковые батареи внутри стоят. И есть защита от скачков и низкого напряжения. Значит, по элементам питания в брелках стоят 12-вольтовые батарейки, такие чуть меньше микропальчиковых. Здесь стоит крона, здесь также 12-вольтовая. И здесь, как я уже говорил, 6 элементов питания, аккумуляторов микропальчиковых. По техническим характеристикам входное напряжение здесь от 9 до 12 вольт, ток потребления в режиме ожидания около 55 мА, в режиме срабатывания около 450 мА. Значит, мощность сирены 110 дБ. Итак, система эта уже настроена. К заводским установкам я добавил свои, то есть по поводу оповещения на мой мобильный. Сначала я вам покажу, как это работает, все, затем расскажу по поводу настроек. Смотрите, отсек для сим-карты. Естественно, убираем пин, пополняем деньги. И здесь включаем. Так, ищет сеть. И, собственно говоря, уже все в порядке. Вот, поставили на охрану. Здесь можно с помощью брелков. Вот, снятие с охраны. Вот постановка на охрану. Так, значит, давайте, чтобы сработал датчик.
По первому каналу датчик размыкания сработал. И вот, собственно говоря, мне сразу же перезвонили на мой мобильный. Итак, сейчас я вам покажу, как это все дело настраивается. Для этого сначала сбросим все настройки заводские, в том числе и те, которые я уже здесь устанавливал. Вот, питание отключено. Зажимаем кнопку Set, вот она, и включаем питание. Держим Set. Покуда загорятся все индикаторы. Ждем звукового сигнала. Теперь все брелки отключены. В общем-то, все настройки сброшены. Датчик движения не работает. Датчик размыкания, точнее он работает, но не подключен к системе. Так, чтобы запрограммировать заново, начнем с брелков. Зажимаем кнопку Set. И вот когда все светодиоды горят, это брелки. Нажимаем любую кнопку. Теперь этот брелок, этот также подключен к данной системе. Все очень просто. После чего дожидаемся. Этот работает. Этот также работает. Брелки подключили. Иногда же нужно отключить брелки, то есть сбросить настройку только брелков. Если вы, допустим, утеряли, не хотите, чтобы кто-то перехватил управление, зажимаем кнопку Set. И вот когда все светодиоды горят, это по брелкам. Зажимаем еще раз кнопку Set. Все настройки сброшены по брелкам. Этот не работает. Этот не работает. Подключаем снова брелки. Зажали кнопку Set. Когда все светодиоды горят. Любую кнопку на этом брелке. Любую кнопку на этом брелке. И дожидаемся звукового оповещения. Так, теперь что касается датчиков, да, наших. Зажимаем кнопку Set и нажимаем один раз. Первый канал, допустим, будет на первом канале у нас этот датчик просто срабатывания. Делаем. Вот и все. По первому каналу у нас датчик срабатывания, датчик размыкания, извините. Теперь датчик движения. Теперь видите, датчик этот. Тут просто система не поставлена в охрану. Вот Armin. Загорается этот индикатор. Теперь видите, этот датчик подключен. Так, значит, чтобы подключить еще один датчик, допустим, на второй канал, зажимаем кнопку Set, нажимаем еще раз и еще раз. Теперь срабатывание датчика, включаем его прежде всего. И вот он сработал. Дожидаемся, просто покуда автоматически выйдет из настроек. Так, здесь сработка была. Видите, и второй датчик также у нас работает. Таким образом можно настроить остальные датчики, которые у вас есть. Так, сбросить датчики можно таким же способом, как и брелки. Допустим,
alarm. Здесь сработал датчик. Давайте зажмем кнопку Set. Add remote control. Это брелки, когда все светодиоды горят. Add defense area. Это первый канал и зажимаем кнопку Set. Set successfully. С первого канала удален датчик размыкания. Add defense area. Вот второй канал, датчик движения. Set Зажали. successfully. Со второго канала, Successfully added. просто он сработал сейчас, нужно было его отключить. Set suc- А вот сейчас он удален из системы. Дожидаемся. Arming. Теперь датчик движения не работает, вернее не подключен к системе, как и датчик размыкания. Так, идем дальше, друзья. Еще не устали от этих настроек? Сейчас мы переходим к удаленному управлению сигнализацией с помощью телефона. То есть можно позвонить и набрать соответствующие коды и запрограммировать таким образом блок этот, либо же смс-ками. Я вам рекомендую смс-ками пользоваться, потому что при звонке нужно слушать каждый гудок. То есть можно ошибиться, можно пропустить. С смс-ками попроще. Значит, есть два пароля по умолчанию. Пароль для удаленного управления, то есть либо снятие с охраны, либо постановка в охрану. Пароль 1234. Это пользовательский пароль. Пароль администратора, то есть чтобы изменить всевозможные настройки, это 4 восьмерки по умолчанию. Итак, допустим, мы хотим изменить пользовательский пароль, тот, который по умолчанию 1234. Для этого в смс-ке набираем 4 восьмерки прежде всего, 4 восьмерки, затем 30, затем четырехзначный новый код, после чего решетка и можно отправлять эту смс-ку. Для смены управления, смены пароля для администратора, то есть для изменения всевозможных настроек, точно такая же смс-ка, 4 восьмерки, только вместо 30-ки 31. И затем новый четырехзначный код и решетка. Это что касается изменения паролей для пользовательского пароля и для администратора. Значит, что касается установки номера для дозвона. СМС-ка в данном случае будет выглядеть так. 4 восьмерки, если у вас код по умолчанию так и остался. Это административный пароль. 4 восьмерки, затем 51. От 51 до 56 это те самые 6 номеров, которые можно запрограммировать для дозвона. То есть на первый номер, допустим, 51, затем номер телефона в формате безо всяких восьмерок, то есть, допустим, МТС 050 и еще пошел пятизначный код именно телефона. После чего решетка и можно отправлять смс. Значит, удалить номер телефона, смс-ка, 4 восьмерки, 51, допустим, первый телефон удалить, точно так же с 51 до 56, это все ваши 6 номеров, и решетка, без номера телефона, просто 51 и решетка, это первый телефон мы удалим. СМС-ки точно такой же, значит, СМС, 4 восьмерки, только с 57 по 59, это 3 номера для СМС-ок. То есть блок будет присылать смс-ки. Не звонить, а присылать смс-ки. 57, номер телефона в таком же формате, в котором я говорил, допустим, 050 и пошел пятизначный код телефона. И решетка. Если запутаетесь, ребят, всегда есть текстовые, я буду подсказки давать вверху видео, чтобы вы по этим кодам не запутались. Значит, по поводу оповещения с помощью звонков либо смс мы с вами рассмотрели. Здесь также можно запрограммировать эту охранную систему под различные режимы охраны, то есть под охрану с функцией хозяин дома, то есть некоторые датчики, допустим, движения внутри дома, да,
или на дым, на воду, например, чтобы не срабатывали, а срабатывали только по периметру снаружи датчики. То есть такого плана можно настроить. Это в принципе в инструкции есть, я сильно грузить вас не буду, и так уже, наверное, мозги кипят. В принципе, просто скажу, что очень тонкую настройку можно сделать. Также можно управлять сиреной отдельно, настроить часы, чтобы отдельные датчики включались по определенному времени, либо отключались. То есть постановка под охрану по заданному времени, либо снятие с охраны по этому заданному времени. Здесь можно, допустим, через брелки управлять, но я вам еще не показал. Подсоединим сирену. Тут сирена такая, что... Так, вот вход. И на брелке, допустим, нажать кнопку SOS, чтобы сразу все... Кстати, поставить сначала на охрану, да, нужно? Вот. И теперь нажать эту кнопку, колокольчик, сработают все системы и сирена в том числе. Так, вот я дисарм поставил, чтобы никто не оглох. В принципе, настроек очень много. Можно подключить также беспроводную сирену. Ну и по поводу... Есть отдельная графа по поводу обслуживания сигнализации в инструкции. Тест системы на работоспособность, проверка датчиков, устранение возможных неполадок. Ну и по комплектации я вам уже в принципе рассказал. Вот такая вот сигнализация, такая система, ребят. Делитесь своими впечатлениями, своими комментариями. И я также буду, что новое узнаю, также буду с вами делиться. Не забывайте оценивать это видео как лайками, так если кому-то не понравилось, возможно, дизлайками. Вступайте в нашу группу, обязательно подписывайтесь на канал, ведь вас ждет еще очень много интересного, просто чтобы не пропускать очередные видеообзоры, которых будет еще очень много. Ссылки, как всегда, все необходимые будут в описании к этому видео. На этом, пожалуй, у меня все. Спасибо за внимание. Рассказал вам в основном по основным настройкам, так скажем. Дополнительные все-таки, я думаю, не стоит включать в это видео, чтобы мозги не закипели. Всех благ вам, друзья. До новых встреч.